Вот мой Платон Михайлович. Ба. Друг старый, мы давно знакомы. О! Вот судьба. Здорово, Чацкий, брат. Платон, любезный, славно. Похвальный лист тебе. Ведешь себя исправно? Как видишь, брат, московский житель и женат. Забыть шум лагерный, товарищи и братья, спокоен и ленив. Нет, есть такие занятия. На флейте я твержу дуэт амольный. Что твердил назад тому 5 лет, но постоянный вкус в мужьях всего дороже. Брат, женишься, тогда меня вспомянь. От скуки будешь ты свистеть одно и то же. От скуки как? Ты ей уж платишь дань? Платон Михайлович мой к занятиям склонен разным, которых нет теперь. К учениям и смотрам, к манежу. Иногда скучаю по утрам. А кто тебе, любезный друг, велит быть праздным? В полк, эскадрон дадут. Ты обер или штаб? Платон Михайлович мой здоровьем очень слаб. Здоровьем слаб давно ли? За ревматизм. И главные боли. Движение более. В деревню, в теплый край. Будь чаще на коне. Деревня летом рай. Владимир Михайлович город любит. Москву. За что в глуши он дни свои погубит? Москву и город. Ты чудак. А помнишь прежнее? Да. Да, брат, теперь не так. Как мой дружочек. Здесь так свежо, что мочи нет. Ты распахнулся весь и расстегнул жилет. Теперь, брат, я не тот. Послушай, сразочек, мой милый, застегнись скорее. Сейчас. Да дойди подальше от дверей, сквозной там ветер дует сзади. Теперь, брат, я не тот. Мой ангел, Бог ради, от двери дальше отойди. Ох, матушка, ну, Бог тебя суди. И точно стал не тот. Короткое ты время. Не в прошлом ли году, в конце, в полку тебя я знал. Лишь утро ногу в стремя, и носишься на борзом жеребце. Осенний ветер дуй хоть спереди, хоть стыл. А! Братец, славное тогда житье-то было. Князь Петр Ильич. Ну, Виктор Захарович был...